Девочки, сегодня у нас рубрика «Смотрите, что купила». Мы сравниваем два стайлера. Кутис, Dyson. Извините. Шок. Сейчас я включу Dyson. Там-то я уже все знаю. Он делает точно так же. Я все время прочесываю волосы после укладки. Ну, девочки. Ай, блин. У меня стекловидный волос. Берем эту сторону. Смотрим на эту. Ну, я считаю, что это супер.